Доброго ранку, Україна. Сьогодні всесвітній день дітей, і традиційно у різних країнах світу піднімають питання стосунків дітей та дорослих. Як зняти непорозуміння? Одне з таких не дорослих чути потреби своєї дитини. Якщо в Британії, аби йти в ногу з часом вели у шкільний курс статево виховання, а в Японії ще в дитсадку уроки проводять діджеї, то в нашому житті прогрес трохи загальмований. Тому що через це і виникають проблеми. Діти випереджають дорослих. Сьогодні про це та ще як стати найкращим другом своєї дитини, і поговоримо з психологом. Оксаною Макаренко, Оксана, доброго ранку. Отже, ви спостерігаєте за дітьми, спостерігаєте mm -hmm. за нашим часом, через що зараз найчастіше виникають конфлікти в стосунках: дитина, родина? А, ну, як правило, в залежності від возраста міняється і содержание конфліктів. Да, то сями говоримо типічних конфліктів. Я би предложила отталкиваться от возрастної категорії, возрастной периодизации. Можемо пройтися по поличках, кожен вік взяти окремо і назвати проблему да. і чого не робити. Батькам, по угу. сути, Значит, смотрите, ну, начинать надо с самого раннего. Если мы берем младенчество, то это в первую очередь эмоциональное общение с ребенком. Где-то к месяцу у ребеночка уже появляется комплекс оживления, поэтому очень важно маме эмоционально общаться с ребенком. Достаточно известный факт, что дети, которые, например, детдомовские дети, или если попадают в больницы, и с ними никто не общается, то они имеют задержку психического развития. Угу. А к годику мы выходим уже часто родители сталкиваются с таким серьезным конфликтом, как который называется кризис одного года. Многие родители знают не понаслышке. Это истерики, аффективные реакции и так далее. но ну, происходит это потому, что возможности ребенка как бы э, не соответствуют э, с его э, желаниями, вернее, не совпадают с возможностями. Ну, да, желание ну, не ну, с возможностями. Вот и, может и ребенок, вот как только какой-либо протест или он что-то не может сделать, он начинает впадать в истерику. Здесь очень важно себя правильно вести. Uh -huh. То есть помогать ребенку адаптироваться и вот правильно пройти все эти истерики. А что... я каким чином если ситуации. Дитина кричит, вырыдует, но действительно, возможности ее организма элементарно не позволяют это сделать. А, смотрите, тут нужно различать как бы истерику, демонстративную истерику, от, и от просто ребенка по возрасту. Да, когда, если, например, у ребенка сильно увлекся, постарайтесь маленького ребенка легко переключить. Угу. Если это демонстративная истерика, просто сгладит. Вот сейчас мы подходим к кризису трех лет, где это уже больше а, относится как к социальному кризису, больше ярко выражено, когда ребенок топает ножкой, такой негативизм, я сам, я хочу все сам, так, так. и так далее. Вот как реагировать на такие истерики? Угу. Понимаете, нельзя ребенка загонять в рамки, должна быть какая-то свобода выбора, потому что ребенок, ну вот как бы пробует свою я. Ну, к примеру, вы идете на улицу и хотите тепло одеть ребенка, а он категорически не хочет. Предоставьте ему выбор несколько теплых вещей, на выбор. А в людных он местах, выберется. а в людных местах, Оксана, когда отбывается подобная ситуация, в торговых центрах я часто бачила, топа и нишка, я не делать не буду, не буду. Мать часто кидает дитину, або начинает кричать, але частейше бачила, кидает дитину, «добре, лишайся, пішла. А, игнорирование это хороший метод, Теж потому правиль, что да? если вы будете, да, идти на поводу у ребенка, ребенка, он будет этим пользоваться, ага. дети самые большие манипуляторы. Все таки. Вот если удачно прошли эти два кризиса, да, то в дошкольном возрасте в принципе проблем mm -hmm. не будет. А, в кризис школьного возраста, подготовки к школе, проблема мотивации, это опять же все-таки зависит, как вы развивались с ребенком. Mm -hmm. Вот на что особо хотелось бы обратить внимание у школьников, когда возникают иногда проблемы, у ребенка иногда возникает проблема а, мотивации избегания неудачи. И это все случается из-за того, что родители, ну ребенок боится наказания, да, mm -hmm. санкций. Mm -hmm. которые за, след... за этим Просто следует... говорить с дитиной, пояснить Да, э, говорить, э, выяснить почему, ш, э, что, да, то есть ну, почему не идет Потому mm -hmm. что, как правило, это плохая оценка, она появляется от чего-то, вот, ну, а потом наказание Ситуация тоже. скажите, пожалуйста, правильно повелась моя знакомая, она еще давно зашла до доньки в комнату, доньке 7 лет И выявила, что у нее на плакате написано в комнате «Я красива я не разумна mm -hmm. И она злякалась, але потом выпытала у дитини, за чего. Она сказала, потому что ты у меня мама, дуже красивая, и Але вы они залагодили эту ситуацию. Она переконала, что ты у меня такая самая красивая, разумная, як і я. Правда? Ну, конечно, с ребенком нужно разговаривать, mm -hmm. ребенку нужно объяснять, потому что, ну, откуда то это все таки взялось? Я не красивая, это кто-то наверняка что-то сказал, сказал в школе. Не? Конечно, да, так, потому что для ребенка, особенно для мальчиков, их мама всегда, ну, богиня, mm -hmm. да, ты самая красивая, самая лучшая. Кто-то так сказал, дитина дослуховується, че, це розповсюджено в віці 13-14 14 Руки в цей складный период. Как тут батькам лишаться авторитетом для своих детей? А, понимаете, в 13-14 лет очень сложно а, быть авторитетом для своих детей. И фактически, я бы сказала, невозможно. Здесь есть два момента. В принципе, если вы удачно прошли ранние стадии, знаете, психологи шутят. Это, конечно, условная шутка, что до 13 воспитываем, после 13 лечим. Но на самом деле за этим что-то стоит реально. Потому что, смотрите, если ребенок ваш 13 лет, он занимается или в музыкальной школе, или в какой-то спортивной секторе, футбол, шахматы, все что угодно. Mm -hmm. У него есть друзья, есть референтная группа, есть, вот, как бы, и он не бросит все в один момент. И ни с того ни с сего не пойдет это протестное поведение. Если это уже как бы упущено, и это случилось, тут пытаться разговаривать с ребенком, действовать собственным. Примером просто не требовать очень часто э, родители требуют от детей, э, предъявляют те требования, которые не предъявляют к себе. Дети очень четко это видят mm -hmm. и это несоответствие их выбивает. И ориентировать их все-таки на какого-то э, кумира, в зависимости от, че, ну, от того, чем занимается ребенок, там, не знаю, от какого-то там от космонавта до какого-то mm -hmm. ученого, ну, в область интереса ребенка. То есть, если мальчик увлекается спортом и хочет быть спортсменом, то это не значит, что он в 13 лет пробует идти курить. Он смотрит, например, биографию. Вот недавно видела Андрея Шевченко по mm -hmm. телевизору, mm -hmm. да, потому mm -hmm. что люди, которые реально достигают успеха, они не ведут ну, он, он, как бы такой образ жизни, как бы по ночным клубам. Я так -так. имею в виду спортсменов, понимаете, это все показное. То есть вот переориентировать ребенка на это. Mm -hmm. Зрозуміло, давіть свої манетиснути, кажете, але часто батьки не встигають розібратися і, можливо, економлячи час через незнання, б'ють, піднімають руку на дитину або замикають її, або карають в такий ну агресивний спосіб. Це до чого може призвести, і чи варто бодай інколи до таких агресивних кроків даватися? Які це можуть бути ситуації? Вот, что-то не сказать, заголовно можно. Может, быть такая агрессивная поводника стосоваться? Понимаете, детей? вообще, в принципе, агрессивное поведение со стороны родителей ну, не имеет места быть, потому что, во-первых, нельзя доводить до такой ситуации, а, во-вторых, ничего не даст. Даст еще больше протеста, даст еще большую агрессию. Угу. То есть ребенок еще больше замкнется, и он никогда потом в сложная ситуация не повернется к вам. Вы просто можете потерять своего ребенка. А, когда возникают проблемы с ребенком, которые являются нетипичными, потому что конфликты это нормальное явление. Или вы застряли на одном и том, же конфликте это проблема не с ребенком это проблема прежде всего с одним из родителей или в семье mm -hmm. и тут нужно разбираться почему это происходит возможно ребенок ну, что он ищет на стороне чего он не может найти дома mm -hmm. потому что подросткам свойственно конформность поведения да mm -hmm. подражание подражание mm -hmm. еще что-то но вопрос кому подражать там каким ну скинхедом еще кому-то или подражать тем кто занимается там ну танцами спортом mm -hmm. и так далее каким-то олимпийским чемпионом mm -hmm. это все что вы заложили в детстве то то я, то я кстати все-таки для своей детей. не другом давайте розімуємо нашу розмову. Я згадала російський фільм зрада. Там була така ситуація, що мама сказала татові: наша дитина двійки отримує і прогуляла два місяці в школі. І батько просто побіг і вдарив цю дитину. І все дитина після смерті мами. только начала с татом разговаривать, они стали друзьями, но, не дай Боже, так и станет. Uh -huh. Как стать другом до дитини, чтобы это не была трагичная ситуация? Ну, с а, самого раннего возраста в ребенке нужно видеть прежде всего личность. Да, uh -huh. понимаете? Потом бывают такие ситуации, когда неправы родители. И признавать Да, признавать, конечно. Самое сложное для родителей с их большим эго прийти и сказать, прости, я был неправ. Uh -huh. Дети очень остро э, реагируют на а, быть последовательным. Очень часто дети страдают из-за непоследовательности. Вот это начинается с младшего возраста. Я так. тебя накажу, я тебе не дам. Або скажи, а я полю, ты не полы, погано. Да, да. Так, да. То, есть, вот разрыв, то, может... то, что мы с вами говорили о требованиях, то есть те mm -hmm. требования, которые вы предъявляете к ребенку, они должны быть, ну, вот... В... Обгрунтованы и последовательны. Да, правильно сказала. То, то есть вот, ну, иногда приходит и говорят, я хочу, чтобы мой ребенок читал. Но если в семье никто не читает, не будет ребенок читать. Всі поради абсолютно слушні, давайте її дотримуватися. Психолог Оксана Макаренко дала поради з приводу того, як не конфліктувати з дітьми. Тут немає винних, є просто недосвідчені. Досвіду давайте набиратися разом. Пишіть нам на електронну адресу, пропонуйте теми. А у дітей зараз запитаємо, чи люблять вони снідати і для чого вони вважають взагалі це потрібно.